1965 году дизайнер Жан Шлюмберже создал Bird on a Rock – украшение, ставшее одним из главных символов Тиффани. Во время своих путешествий он часами наблюдал за экзотическими птицами, их движениями и повадками. Именно это вдохновило его на создание маленькой птицы, словно присевшей на драгоценный камень. Передо мной современная интерпретация этой броши с крупным аквамарином, но самый известный по-прежнему остается вариант с желтым бриллиантом, который хранится во флагманском бутике Тиффани в Нью-Йорке. Этот мотив можно встретить не только в украшениях, птицы появляются в оформлении бутика и даже на капучино, который подают гостям. Эта брошь легко превращается в подвеску. С обратной стороны спрятано специальное крепление, достаточно просто продеть цепочку. Наверное, именно поэтому Bird on a Rock остается одним из самых узнаваемых украшений Тиффани спустя почти 60 лет.